Так, есть такая проблема, как звук лишний или стук, можно так сказать, в рулевой колонке. Он издается из салона, где-то находится, по ощущениям, там за приборкой, ну, где-то в этом месте, как мне кажется. Я сейчас вам попробую продемонстрировать. Вот слушайте внимательно. Мне кажется даже, что где-то вот здесь он находится, этот звук. Может быть, у кого-то такое было. И знаю, что есть проблема с электроусилителем, что там пластиковая шестерня стоит, и бывает такое, что именно там скрывается вся эта проблема. Ну, не знаю, может быть, мне кажется, как будто где-то что-то нужно чуть-чуть буквально подтянуть. И вот когда едешь по кочкам, по мелкой неровности, руль стоит прямо, это прям дико раздражает. Немножко, если руль повернут, все, этого звука нет, в одну или в другую сторону. Ну, когда вот он стоит именно ровно, ну, просто меня раздражает, уже сил нет. Могу сказать еще, что как-то в летний период, вот когда жара была, мне кажется, что и меньше было его слышно. Когда немножко на улице похолодало, особенно утром после ночной стоянки, ну, прям отчетливо слышно. От положения рулевой колонки, то есть если его топить или на себя, вверх, вниз переместить, а звук этот не пропадает, уже пробовал и максимально втапливал, и назад максимально вытягивал, вверх, вниз в крайнее положение, посередине пробовал. Все время звук одинаковый. Пожалуйста, напишите, где посмотреть, что нужно разобрать, если это можно сделать самому. Какие вообще могут быть варианты. Все, всем спасибо.